Фундамент э, любой успешной страны – это проведение честных выборов по честным и понятным правилам. Объясню вам почему. Потому что если мы не обеспечим прозрачность и честность выборного процесса, э, мы, э, мы, не, получим, норм, мы не получим правильную квалифицированную власть. Э, я вам хочу сказать так, что любая власть рано или поздно должна быть готова к тому, что она окажется в оппозиции. Для любой партии оппозиция – это период очищения, это период осмысления того, что они делали не так. И процесс демократических выборов – это процесс, это парадигма правильной и успешной страны. Потому что человек не должен, идя на выборы, думать о том, что за него посчитают. Человек не должен, идя на выборы, не быть уверенным в том, что он отдав свой голос, его голос будет сфальсифицирован. Прошло чуть больше десяти лет. Неужели мы забыли уроки 2004 года? Я вам хочу сказать так, что если мы хотим построить успешное, сильное государство, то успешное, сильное, сильное государство – это, в первую очередь, успешные, сильные политики. Мы не должны к власти в успешной стране, не, могут прийти, не может прийти управленческий планктон, который, управленческий планктон, который пришел на основании кумовства, на основании связей, на основании э, того, что он говорит нужные слова в нужном месте. Я вам хочу сказать так, почему я здесь? Э, потому что я имел честь быть рядом э, с командой э, Корбана, наверное, в самое тяжелое для нашей страны время, в самое тяжелое. Я вам хочу сказать так, что э, человек бросил э, бизнес, бросил свои хобби во имя того, чтобы здесь что-то изменить. Я вам хочу сказать так, это человек честно работал. Я могу сказать так, что это человек честно работал, потому что я иногда до часу, до двух ночи сидел вместе с ним на работе и это видел. Запомните раз и навсегда, страна сильна, в первую очередь своими управленцами. И э, давайте мы четко и ясно, это, ну, это парадигма любого государственного управления. Поэтому э, я вам хочу сказать так, давайте мы выберем достойного кандидата. Давайте мы не бояться выбирать тех кандидатов, которые будут говорить правду. Давайте мы не бояться выбирать кандидатов неординарных, сильных. Давайте мы не будем этого бояться. Потому что только неординарные и сильные люди могут помочь всем нам построить успешную и сильную страну. Я особо обращаюсь к журналистам. Особо обращаюсь к журналистам. Смотрите, 205-й округ это лакмусовая бумага сегодняшнего состояния общества. Лакмусовая бумага. Мы должны все вместе посмотреть, что произошло в стране после революции гидности, что произошло. Поэтому особо обращаюсь к журналистам. Нужна ваша помощь. Мы тоже будем за этим вопросом смотреть и в этом вопросе участвовать. Давайте мы сделаем так, чтобы 205 округ – это был показатель честных, чистых и прозрачных выборов.